Привет, ребят, слышно меня нормально? Да. Да. Так, а все тут? Варфоломей, Петр, Иоанн, Андрей. Так, а Фома где? Отсутствует. Как обычно, походу. Он болеет. Понятно. Так, ладно, братья. Сколько у нас уже дней прошло, как Христос воскрес и вознесся на небо? 50. 50 дней самоизоляции. Все так хорошо начиналось. Как сейчас помню, как он меня первым призвал. Следуй, говорит, за мной. Тоже мне первозванный. Он не только тебя позвал, а всех нас. Между прочим, не забывайте, кому он сказал: ты камень, и на камне сём я построю церковь свою. Ага, кукареку. Ой, ну зачем? Зачем ты напомнил? Я же просил. Не ссорьтесь, братья. С каждым из нас могло такое случиться. Да, Петр отрекся от Спасителя. Трижды. Но Христос же простил его. Поэтому и вы прощайте, и любите друг друга. Тьма, она проходит, и истинный свет уже светит. А кто сказал, что он во свете, но ненавидит брата своего, тот все еще во тьме. Да-да-да. Угу. Да, аминь. Поэтому давайте-ка лучше подумаем, что нам теперь делать. Иудеи нас ищут, римляне тоже. А не настало ли время установить царство Израилю? Да-да. Вспомните пальмовые ветви, все эти чудеса. Мы ведь надеялись, что Иисус есть тот, кто должен избавить Израиль. Еще бы немного, и наш учитель стал бы царем. А мы бы все стали первыми министрами при царе Иудеи. А ведь Иисус что-то важное сказал перед своим вознесением. Не отлучаться из Иерусалима, но ждать обещанное от Отца. Ну сколько уже можно ждать? Пора уже что-то сделать. О, а может это восстание организует, а? Помните, Иисус сам сказал: не мир я принес, но меч. Это ж столько добра можно делать. А что? Бедные люди нам поверят, римлян свергнем, заменим продажных священников, выберем первосвященника нового, самого достойнейшего из нас. Ведь не зря же он сказал: ты камень, и на камне сём. Опять ты за свое. Ау! Ты чё, брат? Достал уже со своим камнем. Слышь, ты как рыбаком был, ты так рыбак... Успокойся там. Так, все, отключил им звук. Ой, Господи, прости им, ибо не ведают, что творят. Да, вот до чего самоизоляция людей доводит. Не волнуйтесь, они через 2 минуты уже помирятся. Они же друзья, не разлей вода. Тем более Господь велит жить в мире и единстве. Аминь. Так, братья, вернемся тогда к нашему разговору. У нас есть вера, которую никто не отнимет. Но что пользы, если кто говорит, что он имеет веру, а дел не имеет? Может ли эта вера спасти его? Так вот, я не договорил, что Христос сказал перед тем, как вознесся. Он сказал: вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее, и в Самарии, и даже до края земли. Слышите? Слышно? Слышите? Слышите?
торжества у всех, как день, когда ждали с небес ученики Христа ответ. Верим мы в обетование, также и на нас сошел в исполнении обещания Дух Бога живого, как огонь. Сильный ветер дует здесь, Дух Святой сошел с небес, наполнит снова нас, жаждем мы ходить в огне. Сильный ветер дует здесь, Дух Святой сошел с небес, как горница в тот день, силою наполнит всех. Прославь Иисуса! Верим мы в обетование, также и на нас сошел в исполнении обещания Дух Бога живого, как огонь. Сильный ветер дует здесь, Дух Святой сошел с небес, наполнит снова нас, жаждем мы ходить в огне. Сильный ветер дует здесь, Дух Святой сошел с небес, как горница в тот день, силою наполнит всех. Аллилуйя! В Писании описан такой момент, когда они вместе, поверь соседу, скажи, вместе, единодушно были вместе.